Кроме этого, вот здесь сзади добавлю кринолины, то есть чтобы было удобнее обслуживать двигатель в воде или что-то еще, да в конце концов даже просто встать на них. Это вот у нас стандартный набор деталей для лодки 380. Часть из них надо будет переделать, ну, довольно значительную часть, то есть несколько шпангоутов, продольные ребра жесткости и так далее. То есть, соответственно, сделать консоли, кринолины, ну, то есть работы хватает.